우리를 사랑하시는 거룩하신 하나님 아버지 감사와 찬송을 드립니다. Любящий святой наш Господь Отец, мы благодарим Тебя и воздаем всю славу, похвалу Тебе. 우리를 하나님께서 먼저 사랑해 주셨습니다. Ты, Господь, прежде возлюбил нас. 우리를 대신해서 이 땅에 오셔서 죄를 짊어지셨습니다. Ради всех нас Ты пришел, Господь, в этот мир и взял все грехи наши на себя. 그리고 주님의 몸을 우리의 죄값으로 들여서 모든 피와 물로써 저희를 구원해 주시는 감사를 드립니다. Благодарим Тебя, Господь, за Твою особенную благодать, за то, что Ты отдал всю свою жизнь, душу для того, чтобы искупить всех нас. 하나님의 은혜로 우리가 무엇과도 바꿀 수 없는 귀한 영원한 생명을 얻었습니다. Мы получили в результате жизнь вечную, что невозможно ни с чем сравнить, что есть в этом мире. 이 귀한 복음의 말씀을 또 많은 사람들에게 전하기를 원합니다. Мы также хотим, Господь, искренней душой также проповедовать это слово Евангелия. 이 마지막 때에 하나님의 은혜의 복음을 많은 사람들이 들을 수 있도록 저희를 사용해 주시기 원합니다. Просим Тебя, Господь, также, чтобы Ты использовал нас каждого ради важных дел Твоих, чтобы и многие люди могли бы услышать через нас слово благой вести. 저희들 더욱 정신을 차리고 뜨거운 마음으로 이 복음을 많은 사람들에게 증거하는 주에 되게 도와주시옵소서. И всегда помогай, Господь, нашей церкви, чтобы церковь наша еще больше бодрствовала и больше могла бы проповедовать Твое Слово. 하나님의 거룩함을 입은 귀한 형제자매님들 또 이렇게 만나지 못하지만 인터넷을 통해서 교제하고 말씀을 배우게 되었습니다. Наши возлюбленные, освященные Словом Твоим, Господь, братья и сестры, хоть и мы не можем собираться в церкви, но слушаем также Слово через интернет. 있는 곳에서 더욱 하나님의 영광을 나타내는 삶 되게 도와주시고 영육 간에 늘 하나님의 보호하심 아래 있게 도와주시기 원합니다. Где бы мы ни находились, Господь, всегда оберегай нас каждого, даруй нам больше возможностей, чтобы мы могли бы жить, воздавая Тебе, Господь, славу. 말씀을 상고할 때 주 성령님께서 도와주셔서 하나님의 거룩한 뜻을 알 수 있도록 인도해 주시기 원합니다. И когда будем слушать Слово Твое, Господь, помоги и Духом Святым в нас, чтобы мы могли бы разуметь каждое Твое Слово. 하나님의 진리의 말씀으로 저희 삶을 주장할 수 있도록 도와주시옵소서. Просим Тебя, Господь, чтобы Ты до конца нашей жизни всегда руководствовал над всеми нами Словом истины. 생명의 말씀을 밝혀 우리의 삶도 헛되지 않는 길이 되게 도와주시기 원합니다. И сделай так, Господь, чтобы мы могли бы жить Словом Твоим, чтобы наша жизнь и все наши труды, которые мы совершаем, чтобы они не были тщетными. 오늘도 사정으로 함께하지 못하는 분들 합당한 은혜로 인도해 주시고 또 하나님을 더욱 함께하는 삶 되게 도와주시기 원합니다. И также есть братья и сестры, которые по разным причинам не смогли прийти сегодня, где бы они ни находились, Господь, всегда оберегай и благословляй их. 또 멀리 외국에서 외로이 신앙생활하는 형제자매님들 하나님께서 도와주시기 원합니다. И также, Господь, своей благодатью благослови тех братьев и сестер, которые находятся также в других странах и живут жизнью веры. 뿐만 아니고 키르기스탄 전국 교회에 함께 해주셔서 하나님의 말씀이 굳게 설 수 있도록 인도해 주시옵소서. И в особенности, Господь, в этот час также молимся за все наши церкви, которые есть в Кыргызстане, чтобы Ты, Господь, помог в эти трудные моменты. 우리 인근에 있는 러시아 그리고 여러 교회들마다 함께 해주시기 원합니다. И благослови также все наши церкви по всей России и всех наших братьев и сестер. 오늘도 모든 시간 주 성령님께 부탁을 드리며 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Благодарим Тебя, Господь, и в этот час руководи нами Духом Святым и молимся во имя Господа нашего Иисуса Христа. 아멘. 저희들 신약성경 마가복음 4장을 찾아보시겠습니다. В Библии Новый Завет, Евангелие от Марка, 4 глава.
마가복음 4장 От 26절로 Марка 4 глава, 29절까지입니다. с 26 по 29 стихи. 제가 읽겠습니다. С 26 по 29 стихи я 한 절 한 прочитаю. 절 제가 읽겠습니다. 또 가라사대 하나님의 나라는 사람이 씨를 땅에 뿌린과 같으니 И сказал, Царствие Божие подобно тому, как если человек бросит семя в землю, 저가 밤낮 자고 깨고 하는 중에 씨가 나서 자라되 그 어떻게 된 것을 알지 못하느니라. и спит, и встает ночью и днем, и как семя всходит и растет, не знает он. 땅이 스스로 열매를 맺되 처음에는 싹이요 다음에는 이삭이요 그 다음에는 이삭의 충실한 곡식이라. Ибо земля сама собой производит сперва зелень, потом колос, потом полное зерно в колосе. 열매가 익으면 곧 낫을 대나니 이는 추수 때가 이르렀습니다. Когда же созреет плод, немедленно посылает стервь, потому что настала жатва. 저희들이 5월달에 원래는 교회당에서 다 모여서 하는 집회를 계획을 했습니다. Вообще у нас с самого начала, да, был такой план, что в мае месяце мы должны были провести библейский семинар в церкви. 예, 코로나19 바이러스 때문에 저희들이 못하게 되어서 할까 말까 고민을 많이 했었습니다. Но из-за того, что сложились такие ситуации из-за коронавируса, да, также закрылись на карантин, поэтому я много думал, переживал, проводить семинар или же нет. 예, 근데 하나님께서 은혜를 주셔서 지난주에 또 은혜롭게 전도 집회를 진행했었습니다. Но от того, что Господь также разрешил свою благодать, да, и все возможности для того, чтобы провести семинар, поэтому благополучно с Божьей помощью завершился и этот библейский семинар у нас тоже. 예, 그래도 많은 분들이 참여해 주시고 또 새롭게 말씀을 들은 분들이 계십니다. Но многие люди, да, как мы думали, конечно, больше, чем мы думали, в этот раз приняли участие через интернет, да, подключились тоже. И есть новенькие, которые в этот раз впервые услышали это слово. 그리고 기존의 형제자매님들도 함께 적극적으로 참여해 주셨습니다. И также все наши братья и сестры также очень активно приняли участие в этот раз. 예, 그래서 하나님께 감사가 되고 여러분들께 특별히 감사를 드립니다. Поэтому в первую очередь благодарю нашего Господа за то, что дал нам возможность такую. И во-вторых, хочу еще раз поблагодарить всех вас, наши братья и сестры. 예, 그리고 집회가 진행이 되었으면 저희들이 오늘 또 성찬식을 진행했을 텐데요. Если был бы семинар здесь официально в церкви, тогда у нас сегодня было бы еще причастие в церкви. 예, 다음에 모이게 됐을 때 주일을 선택해서 성찬식을 진행해야 될 것 같습니다. Но когда мы с вами уже начнем собираться, как и раньше, да, скоро в церкви, тогда выберем одно воскресенье для того, чтобы принять также, провести это причастие. 예, 우리가 구원을 받은 것이 하나님의 은혜로 되어졌습니다. То, что мы получили спасение, это тоже через Божию благодать. 예, 은혜 받고 또 그 다음 삶을 어떻게 사는 것도 중요하다고 말씀을 드릴 수 있습니다. И, конечно, важно получить спасение Божие, да, получить Божию благодать, но еще важнее для нас теперь то, как мы должны будем жить после этого спасения. 예, 그전에는 하나님을 모르고 하나님을 대적하는 삶을 살았다고 할 수 있다면 Если мы говорим о том, да, что до того, как получить спасение, жили без Бога. 하나님의 은혜로 하나님의 영원한 생명을 얻고 하나님의 나라에 들어갈 수 있는 자격을 얻은 사람이 되었습니다. Теперь мы с вами уже стали теми людьми, которые получили такое право, да, получили жизнь вечную, получили такое право быть в раю вместе с Богом. 예, 하나님의 값없는 은혜로
거룩함을 입었다고 할 수 있습니다. И с Божьей благодатью дара мы получили также оправдание. 예, 요한복음의 1장에 있는 말씀처럼 은혜 위에 은혜라는 말씀이 있습니다. И от Иоанна 1 глава есть такой стих, да, там говорится, что от полноты его мы получаем благодать на благодать. 이제 하나님이 함께 계시는 사람으로서 하나님의 은혜 가운데서 살아가는 것이 정말 중요하다고 말씀을 드립니다. Поэтому можем сказать, да, теперь, будучи Божьим человеком, чтобы он прожил на этой земле, обязательно важна эта благодать. 그것이 구원받은 그리스도인들의 믿음의 생활이라고 얘기할 수 있습니다. И другими словами можем сказать, что это и есть жизнь веры спасенного человека. 그래서 처음 구원받으신 분들 그리고 기존에 구원받으신 분들 모두가 신앙생활을 한 번씩은 계속 점검하고 말씀을 배우는 것이 필요하다고 생각이 들었습니다. Поэтому те, которые в этот раз получили спасение, или же спасение, которое уже имеют давно, нужно, чтобы всегда мы могли бы испытывать свою веру, да, всегда могли бы жить, изучая Слово Божие. 예, 그래서 오늘은 저희들의 구원에 대해서 그 이후에 그리스도인들의 믿음의 생활에 대해서 좀 말씀을 드려보도록 하겠습니다. Поэтому я сегодня хочу рассказать вам именно такую тему, да, вот о жизни спасенного человека. 예, 우리가 마음을 열고 하나님의 말씀을 들었습니다. Мы с вами сердцем приняли это Слово Божие. 그리고 하나님의 말씀을 통해서 하나님의 살아계심도 알게 되었고요. И через Слово Божие мы с вами познали истинного живого Бога. 무엇보다도 죄로 멸망할 수밖에 없었던 저희들을 대신해서 그리스도께서 희생하셨습니다. И самое главное, да, мы с вами узнали такую истину, что Иисус Христос умер за нас и расплатился за все наши грехи. 그 이유는 죄값이 사망이고 피 흘림이 없은즉 사함이 없다는 하나님의 공의가 있기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что есть Божья правда, да, и в Слове Божьем говорится, ибо возмездие за грех смерть, и без пролития крови не бывает прощения. 이 피를 너에게 단에 주어 뿌려 너희 죄를 속하게 하였나니 피가 죄를 속하느니라 그 말씀처럼 И как и также в Библии говорится, и даю вам кровь эту для того, чтобы очищать души ваши, ибо кровь сия душу очищает. 예수 그리스도의 보혈을 통해서 우리 죄가 영원히 사함을 얻었습니다. Через драгоценную кровь Иисуса Христа наши все грехи прощены. 예, 그래서 에베소서 1장 13절에 있는 말씀처럼요. К Ефесянам 1 глава в 13 стихе. 그 안에서 너희도 진리의 말씀 곧 너희 구원의 복음을 듣고 그 안에서 또한 믿어 약속의 성령으로 인치심을 받았으니 В нем и вы, услышав слово истины, благовествование вашего спасения, уверовав в него, запечатлены обетованным Святым Духом. 예, 우리가 진리의 말씀 구원의 복음을 듣고 믿게 되었습니다. 그 Мы 은혜를 с 얻은 вами 것입니다. услышали слово истины, да, то есть благовествование, и получили через Божию благодать спасение. 예, 이 믿는 거에는요. 사람이 알아야 되는 것과 동시에 성령님의 믿게 해주심을 통해서 믿을 수 있다고 말씀을 드릴 수 있습니다. Конечно, спасение совершается тогда, когда человек начинает в это верить, и в то же время обязательно должно быть действие Духа Святого. 그래서 우리가 읽었던 말씀처럼 약속의 성령의 인치심, 확증, 믿게 해주심이 있다는 것을 우리는 알 수 있습니다. Поэтому можем с вами узнать, как в этом стихе говорится, уверовав в Него, запечатлены обетованным Святым Духом. 그래서 구원은 하나님께 있다라는 말씀처럼 И, как говорится в Слове, что спасение только от Господа. 우리가 구원을 선물로 받았습니다. Поэтому это спасение мы с вами получили даром. 예, 출애굽기 12장 13절 말씀에 보면은요. Ветхий Завет, Исход 12 глава в 13 стихе. 내가 애굽 땅을 칠 때에 그 피가 너희 거하는 집에 있어서 너희를 위하여 표적이 될지라
내가 피를 볼 때에 너희를 넘어가리니 재앙이 너에게 내려 멸하지 아니하리라. И будет у вас кровь знамением на домах, где вы находитесь, и увижу кровь и пройду мимо вас, и не будет между вами язвы губительной, когда буду поражать землю египетскую». 예, 성경을 읽어보신 분들은 대부분 잘 알고 있는 이스라엘 민족이 애굽 땅에서 나온 사건에 관한 말씀입니다. Те, которые уже читали Библию, да, эта тема тоже вам известна. Когда израильтяне жили в Египте, как они совершили исход. 예, 이스라엘 사람들은 기근을 피해서 애굽 땅에서 살았습니다. Израильтяне для того, чтобы избежать голода, да, они пошли в Египет. 예, 새로운 왕이 이스라엘 민족을 종을 삼았습니다. 노예를 삼았습니다. И новый царь, когда воцарился, он сделал всех израильский народ рабами. 예, 400년 동안 하나님께서 말씀하신 대로 종살이를 했는데요. Целых 400 лет они жили в рабстве у 예, египтян. 많은 고통들이 있고 그 부르짖음을 하나님께서 아셨습니다. И, конечно, вот они жили действительно, да, вот именно в таких страданиях, каждый раз обращались к Господу. 예, 그래서 모세를 보내시고 하나님의 능력으로 애굽 땅에 재앙을 내렸습니다. И Господь услышал также, да, их вопль, также их моление, и через Моисея Господь также выводит их из Египта. 예, 애굽 왕을 비롯해서 애굽의 사람들은 종인 이스라엘 사람들을 내보내기를 싫어했지요. И, конечно, сам фараон, да, и также не хотел отпускать израильский народ. 예, 그래서 하나님께서 10가지 재앙을 내렸습니다. И поэтому Господь их наказывает, египтян, дает 10 казней. 네, 9번째 재앙까지는 이스라엘 사람들을 내보내지 않았어요. До 9 казни, да, египетский фараон, он не хотел также отпускать народ израильский. 예, 계속 종으로 삼았습니다. И хотел, чтобы они также оставались, как в рабстве у них. 예, 근데 10번째 재앙이 내릴 때에 놓아주게 되지요. Но отпустил израильский народ, когда была 10 казнь. 예, 이 10번째 재앙은 애굽 땅에 있는 첫 번째 아들을 생명을 하나님께서 죽이겠다는 재앙이었습니다. 10 казнь, да, наказание Божие было такое, что должны были умереть все первенцы. 예, 그런데 이스라엘 사람들은 그 장자의 죽음에서 그 재앙을 피할 수 있는 길을 알려주셨습니다. Но, конечно, Господь в этот момент подсказывает израильскому народу, да, как можно будет избежать этого наказания Божьего. 예, 장자를 대신해서 생명인 어린 양을 잡고 그 피를 통해서 증거를 삼고 살 수 있도록 했습니다. Израильскому народу только Господь сказал, да, вместо первенца, чтобы они должны были брать ягненка для того, чтобы заколоть и кровью его помазать двери своих. 이 사건은 우리 시대에 우리들과도 연결을 시켜볼 수 있습니다. Можем также, да, вот, посмотреть в наше время это событие, какое отношение имеет к нам. 예, 애굽은 세상을 잘 말해줍니다. Египет очень хорошо описывает наш этот мир. 예, 그 땅에 장자는 육신을 입고 태어난 인생을 잘 말해줍니다. Смерть первенцев, да, первенцы это показывает всех людей, которые по плоти один раз рождаются в этот мир. 세상에 태어난 사람은 죄인으로서 죄를 짓고 삽니다. Человек, который родился один раз в этот мир, да, он живет, совершая грехи. 결국 하나님의 심판을 받고 둘째 사망, 지옥의 형벌에 처할 수밖에 없는 운명입니다. И у человека такая судьба, что он от того, что рождается грешником, поэтому должен будет предстать перед судом Божиим и получить вечное свое наказание. 그것을 하나님이 너무나도 잘 알고 계시기 때문에 인생들을 위해서 살기를 준비해 주셨습니다.
От того, что Господь, да, видит все это и видит всю нашу такую жизнь, поэтому Он, Господь, дал нам такой способ. 예, 그것은 하나님께서 준비해 놓으신 유월절 어린 양을 통해서 생명을 얻고 영원한 소망의 나라를 갈 수 있는 길을 준비해 주신 겁니다. И Господь также приготовил нам такой путь, единственный для того, чтобы Агнец Божий, да, умер, чтобы Он умер за нас, чтобы мы благодаря Ему могли получить прощение всех своих грехов и могли пойти в вечную жизнь. 예, 하나님의 재앙이 내리기 전 이스라엘 사람들은 자기 가족의 숫에 맞게 양을 준비했습니다. И до того, как было это наказание Божие в Египте, да, израильтяне, они должны были взять одного агнца по семейству, по числу душ, сколько человек там проживали в семье. 예, 그리고 저녁에 해질 때에 그 양을 잡았습니다. И должны были вечером, да, заколоть. 예, 그리고 그 피를 살고 있는 집에 문 좌우 설주와 임방에 피를 발랐습니다. И должны были взять кровь этого агнца для того, чтобы помазать на обоих косяках и на перекладине дверей в домах, где они находятся сами. 예, 그리고 그 집에 안에 거하라는 하나님의 명령이었습니다. И также повеление Божие было, чтобы они находились внутри дома. 예, 이 말씀을 들었던 유대인들은 말씀하신 그대로 양을 잡고 피를 문 좌우 설주에 바르고 그 집에 안에 거해서 생명의 살리심을 얻었습니다. Иудеи, которые услышали это Слово Божие, да, они взяли агнца, закололи, и также кровью его помазали косяки на перекладине дверей дома, где они находились. И потом, услышав это Слово Божие, они находились внутри дома. 예, 우리가 읽었던 말씀처럼 하나님이 피를 볼 때에 그 피가 표적이 된다고 말씀하셨죠. И как мы с вами в 13 стихе прочитали, Господь говорит, да, что эта кровь станет знамением на домах ваших. 예, 그 재앙에 내리지 않고 넘어간다고 되어 있습니다. Когда увижу кровь и пройду мимо вас. 실제로 이스라엘 사람들은 하나님의 말씀을 따라서 그 재앙에 넘어감을 경험을 했습니다. На самом деле израильтяне могли испытать это дело на своем опыте, что они действительно таким образом, да, могли избежать этой язвы губительной. 또 우리를 생각해 보겠습니다. И давайте посмотрим в наше время. 예, 우리는 죄로 지옥에 갈 수밖에 없는 운명이었는데 하나님께서 어린 양을 준비해 주셨습니다. Мы с вами также узнали о том, что мы есть такие грешники пред Богом, да, но за всех нас, за всех грешников Господь приготовил агнца своего. 예, 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Вот агнец Божий, который берет на себя грех мира. 예, 하나님이 준비해 주신 우리 죄를 갚기 위해서 우리 생명을 대신하기 위해서 예수 그리스도를 준비해 주셨습니다. Для того, чтобы искупить все наши грехи, да, был приготовлен агнец Божий, он же есть сам Иисус Христос. 고린도전서 5장 7절에는 Первое послание к Коринфянам, 5 глава, 7 стих. 예, 우리의 유월장 양 곧 그리스도께서 희생이 되셨느니라. Ибо Пасха наша Христос заклан за нас. 예, 유월절 양으로서 우리를 위해서 우리 죄를 대신해서 그리스도께서 희생이 되셨습니다. Иисус Христос стал для нас жертвой, да, так же, как Пасха наша Христос был заклан за нас. 예, 그 복음의 말씀을 우리가 들었습니다. Мы с вами услышали об этом, услышали эту благую весть. 예, 성령의 도우심을 통해서 믿게 되었어요. Услышали также через действие Духа Святого и могли поверить в эту истину. 하나님의 아들이신 예수 그리스도가 나를 대신해서 나를 사랑해서 죽으셨구나. Что действительно Иисус, возлюбив меня, да, Он умер вместо меня, как Пасха,
как Агнец Божий. 우리는 그 사실을 믿게 됐습니다. Мы с вами услышали эту весть и уверовали. 예. 요한일서 5장 10절 11절 말씀에 1 Иоанна, 5 глава, 10-11 стихи. 하나님의 아들을 믿는 자는 자기 안에 증거가 있고 라는 말씀처럼요. Верующий в Сына Божия имеет свидетельство в себе самом. 그리스도의 피가 우리 마음에 발라져서 증거가 된 것입니다. От того, что кровь Иисуса Христа, да, вот была помазана в наши сердца, поэтому это становится нашим свидетельством. 아, 정말 죄로 지옥에 갈 수밖에 없는 나를 대신해서 그리스도가 피를 흘리고 죽으셨구나. Оказывается, действительно, Иисус, возлюбив меня, да, вместо меня, Он пролил свою кровь. 예수 그리스도께서 나를 사랑하사 나를 위해서 죽으신 것이 분명하구나. Оказывается, истина в том, что Иисус Христос действительно умер за меня. 예, 그게 증거가 되는 겁니다. Это становится нашим свидетельством. 그 믿음을 통해서 하나님께서 의롭게 여기신 것이고 Именно через эту веру, через это свидетельство Господь дает возможность 예, 11절에 있는 말씀처럼 праведными. 또 증거는 이것이니 하나님이 우리에게 영생을 주신 것과 이 생명이 그의 아들 안에 있는 그것이라. В 11 стихе свидетельство сие состоит в том, что Бог даровал нам жизнь вечную, и сия жизнь в Сыне Его. 예, 우리가 그로 인해서 그리스도의 은혜, 그리스도의 사랑을 통해서 우리가 영생을 얻었습니다. И на самом деле мы с вами через Иисуса Христа, через Его любовь к нам, мы получили эту жизнь вечную. 그래서 뭐 이 세상에 어떤 것보다도 귀한 사랑을 통해서 귀한 영원한 생명을 죄 사함을 얻었습니다. Поэтому самое дорогое, самое драгоценное, да, что невозможно ни с чем сравнить в этом мире, мы с вами могли получить жизнь вечную. 누가복음 1장 77절에 있는 말씀처럼 죄 사함으로 말미암아서 영원한 지옥에서 구원함을 얻었습니다. От Луки 1 глава, 77 стих. Через прощение грехов мы получили спасение Божие. 예. 에베소서 1장 7절에 있는 말씀처럼 그 은혜의 풍성함을 따라 그의 피로 말미암아 구속 곧 죄 사함을 받았으니. К Ефесянам 1 глава, 7 стих, в котором мы имеем искупление крови Его, прощение грехов по богатству благодати Его. 예. 2장 1절에는 우리는 허물과 죄로 죽었던 너희를 살리셨도다. 그 말씀처럼 Вторая 생명을 глава 얻었습니다. в 1 стихе. «И вас, мертвых по преступлениям и грехам вашим, да, мы получили жизнь». 영혼의 생명을 얻은 겁니다. Получили спасение жизни, спасение души. 예. 그래서 구원받은 그리스도인들은 하나님의 자녀로 이제 태어난 거라고 말씀을 드릴 수 있습니다. Поэтому можем сказать, что спасенные люди родились как дети Божии. 이 구원받아서 영혼의 생명으로 하나님의 자녀로 태어나서 살아가는 삶을 우리가 처음에 읽었던 마가복음 4장에는 싹이고 이삭이고 열매를 통해서 우리의 삶을 잘 알려주고 계신 겁니다. Как человек получает спасение и как становится он детем Божьим, как он должен жить жизнью веры, об этом очень хорошо говорится то, что мы с вами вначале прочитали от Марка 4 глава с 26 стиха. Сперва производит земля зелень, потом колос, потом зерно в колосе. 예, 이 씨가 심기면은요 생명의 역사가 일어납니다. И когда семя будет брошено в землю, да, тогда появляется жизнь. 예, 이와 마찬가지입니다. 구원받은 그리스도인들에게 생명이 들어와서 생명의 시작이 됐기 때문에 생명의 역사가 반드시 있습니다.
От того, что в нас, спасенных людях, есть зародилась жизнь, поэтому мы можем жить новой жизнью. 예, 그래서 이 씨는 하나님의 복음의 말씀이죠. Семя– это есть Слово Божие. 예, 그리고 자고 깨고 하는 중에요. 시간이 즉 흘러간 후에 생명이 움직여서 자라는 것을 얘기하고 있습니다. И как проходит время, да, вот как он спит, как встает ночью и днем, и не знает, как растет это. 예, 짝은요. 그리스도께서 모든 사람을 대신해서 십자가에 죽으심으로 이루어지신 이 복음의 말씀, 은혜로 말미암아 받은 영혼의 구원을 잘 말합니다. То, что производит сперва зелень, да, это хорошо показывает нам о том, что это есть начало жизни. После того, как Иисус простил все наши грехи, как Он дал нам жизнь вечную, и как это спасение души человека, который имеет, как у него должна начинаться жизнь веры. 예, 이삭은 영혼의 구원을 받은 그날부터 주님 앞에 가는 동안에 우리의 마음과 생활에 변화되는 성품의 구원을 말합니다. Потом колос, да, это означает то, что человек, получивший спасение, как он должен будет расти в вере до пришествия Иисуса Христа. Какие перемены в жизни веры у него должны быть. Это есть спасение жизни. 이삭의 충실한 곡식은 주님이 다시 올 때 우리의 육신이 주님처럼 영광스러운 몸으로 변화되는 육신의 구원, 몸의 구속을 의미합니다. И потом полное зерно в колосе, это означает, да, когда Иисус придет во второй раз на эту землю, как наше тело, это уничиженное, преобразится в славное тело, как сам Бог, и это есть искупление тела нашего. 예, 이것은 우리의 구원받은 후에 신앙의 그 과정을 아주 잘 설명해 주시는 말씀입니다. Очень хорошо показывает тот процесс, какой должен будет совершиться в жизни у спасенного человека. 요한복음 3장 3절부터 5절 말씀에 보면은요. От Иоанна 3 глава с 3 по 5 стихи. 진실로 진실로 내게 이르노니 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라. Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царствие Божие. 디모데가 가로되 사람이 늙었으면 어떻게 날 수 있었나이까? 두 번째 모태에 들어갔다 날 수 있었나이까? Никодим говорит ему, как может человек родиться, будучи стар? Неужели может он в другой раз войти в утробу матери своей и родиться? 예, 사람이 태어났는데 한 번 더 태어나야 된다. 위에서 태어나야 된다고 예수님께서 말씀을 하셨죠. Иисус также начинает объяснять, да, что человеку нужно родиться свыше. 예. 근데 이스라엘의 관원 선생인 니고데모가 사람이 늙었는데 어떻게 다시 태어날 수 있습니까? 질문을 했지요. Иудейский наставник, ученик, да, вот по имени Никодим говорит, вот человек, будучи стар, как он может, да, обратно войти в утробу матери своей и родиться? 예. 그래서 예수님께서 5절의 말씀을 해주셨습니다. Тогда Иисус отвечает в 5 стихе ему. 예수께서 대답하시되 진실로 진실로 내게 이르노니 사람이 물과 성령으로 나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수 없느니라. Иисус отвечал, истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царствие Божие. 예, 우리가 영원한 생명을 얻는 것이 거듭난 것을 통해서 말씀해 주시고 있습니다. То, что мы с вами получили жизнь вечную, да, тут также объясняется через рождение свыше. 예, 육신으로 태어난 사람들이 Те люди, которые родились один раз по плоти, 영혼은 있지만 영혼이 하나님과 상관이 없이 죽어 있는 상태로 살고 있습니다. хоть и человек имеет душу, но душа как бы мертвая, да никакой связи с Богом не имеет. 예, 이 죽어 있는 생명, 이 영혼이 하나님의 생명을 얻어서 탄생하는 것을 얘기하는 것입니다. Поэтому эта душа, как
возобновляет свою связь с Богом, да, как рождается, и поэтому это говорится о рождении свыше. 예, 위에서 난다는 것은 하나님이 주셔야 되는 거, 하나님의 생명을 얻는 것을 얘기하는 것입니다. Родиться свыше, да, то есть должен будет он получить от Бога 예, жизнь. 물과 성령으로 태어나야 된다고 말씀을 하셨습니다. Должен родиться от воды и духа. 예, 예수 그리스도의 복음의 완성, 죄를 대신해서 죽으시고 부활하신 그 말씀을 통해서 성령님의 도우심을 통해서 생명을 얻는 것을 말하고 계신 겁니다. Именно через Иисуса Христа, да, через то дело, которое Иисус совершил нам, да, что именно получить эту жизнь. 예. 베드로전서 1장 23절 말씀에 Первое послание Петра, 1 глава, 23 стих. 너희가 거듭난 것이 썩어질 씨로 된 것이 아니요 썩지 아니할 씨로 된 것이니 하나님의 살아있고 항상 있는 말씀으로 되었느니라. Как возрожденные не от тленного семени, но от нетленного, от Слова Божия, живого и пребывающего вовек. 복음의 말씀을 들을 때 성령의 역사를 통해서 거듭나게 되는 것입니다. Когда мы с вами, да, услышим это слово благой вести, тогда мы можем родиться свыше. 예, 고린도전서 4장 15절 말씀에 Первое послание Коринфянам, 4 глава, 15 стих. 그리스도 안에서 복음으로써 내가 너희를 낳았습니다. «Я родил вас во Христе Иисусе благовествованием». 예, 복음으로써 우리를 태어나게 했다고 했잖아요. Благовествованием я родил вас. 예, 야고보서 1장 18절 말씀에도 같은 말씀이 있습니다. Похожие слова также написаны, да, в книге Якова в 1 главе 18 стихе. 그가 조물 중에 우리로 한 첫 열매가 되게 하시려고 자기의 뜻을 쫓아 진리의 말씀으로 우리를 낳으셨느니라. Восхотев, родил он нас словом истины, чтобы нам быть некоторым начатком его созданий. 예, 진리의 말씀으로 우리를 생명을 주셔서 하나님의 자녀로 태어나게 하셨습니다. Дал нам жизнь, да, то есть родил нас словом истины для того, чтобы мы приобрели эту жизнь. 예. 그래서 성경에서는 이 구원에 대해서 설명을 하실 때에 세 가지를 말씀을 해주십니다. И когда в Библии говорится слово о спасении, да, мы с вами можем увидеть 3 вида спасений. 예, 첫 번째가 복음의 말씀을 통해서 생명을 얻어서 하나님의 자녀로 태어난 영혼의 구원을 얘기합니다. Первое, когда человек, услышав слово благой вести, получает спасение, да, это есть спасение души. 예, 그래서 죄의 형벌에서 예수 그리스도의 보혈로서 죄의 값이 갚아지고 우리가 구원을 얻은 것을 말씀하고 있습니다. Спасение души — это значит, когда человек, получив спасение, да, вот получает спасение от вечного наказания через драгоценную кровь Иисуса Христа. 예, 복음을 듣고 믿음으로써 이 생명을 얻는 것을 Услышав эту благую 말합니다. весть через веру в эту истину, он получает спасение души. 예, 두 번째는 생활이 하나님과 같이 주님을 닮아가서 변화되는 삶의 구원을 얘기합니다. И второе спасение, говорится, это есть спасение жизни, да, вот жизнью веры, как человек живя, да, вот какие перемены, какие изменения должны совершиться у него. 예, 이것은 죄와하고 구별되는 삶을 얘기하는 것입니다. То есть человек, живя жизнью веры, как он должен будет, да, вот, отдаляться от греха. 예, 이 성령의 도우심을 통해서 우리는 삶의 생활의 구원을 이룰 수가 있습니다. Спасение жизни мы с вами можем совершить именно, когда будем водимы Духом Святым. 예, 세 번째는 이제 주님이 다시 오신다는 약속이 있었고요. И третье спасение, да, мы с вами верим в то, что Иисус сказал о своем втором пришествии. 그 주님이 다시 오실 때에 믿는 자들의 몸을 주님의 영광의 몸에 변화시키셔서 만나게 해 주시는데
До того, как встретиться с Иисусом, как вознестись, да, наше тело преобразится в славное тело. 몸의 구원이라고 말씀을 드릴 수 있습니다. Это спасение тела совершится тогда. 이 죄의 몸을 벗고 영광의 몸을 입는 것입니다. То есть человек тогда полностью в совершенстве может избавиться от этого греховного тела своего для того, чтобы облечься в тело, э, как славное, да, как 예, 예수 Бога. 그리스도가 오심으로써 이것이 이루어지는 겁니다. И это спасение тела совершится при пришествии Иисуса Христа. 그래서 앞에 화면을 보시면 첫 번째는 사기요. Поэтому, как мы с вами читали, и как здесь на экране написано, сперва зелень. 예, 영혼의 구원을 얘기합니다. Это показывает нам спасение души. 예, 이삭이요, 삶의 Потом 구원, колос, 성품의 구원을 спасение 얘기합니다. жизни. 예, 그리고 세 번째는 이삭의 충실한 곡식. Третье, полное зерно в колосе, да? 예, 이 몸의 구원을 얘기하는 것입니다. Это показывает нам спасение тела. 예, 영혼의 구원을 통해서 싹을 통해서 삶이 이제 하나님의 닮아가는 삶을 살아야 되는 것을 우리가 짐작할 수 있습니다. И, конечно, когда человек получает спасение души, тогда только может жить, да, и может взрослеть духовно, и для того, чтобы жить, подражать Христу. 예수를 너희가 보지 못하였으나 사랑하는도다. 이제도 보지 못하나 믿고 말할 수 없는 영광스러운 즐거움으로 기뻐하니 믿음의 결국 곧 영혼의 구원을 받음이라. Которого не видев, любите, и которого доселе не видя, но веруя в Него, радуетесь радостью неизреченную и преславную, достигая, наконец, верой в ваше спасение душ. 예, 이제 나와 상관이 없던 예수 그리스도가요. 구원을 받은 후에 이제는 정말 사랑하는 주님이 됩니다. Тот Христос, Иисус, который также не имел никакого отношения ко мне, да теперь, после спасения, а, Он стал тем, которого я действительно люблю. 정말 즐겁게 되고 기뻐하는 것이 예수 그리스도의 그 사랑을 통해서 우리는 얻게 된 Только 것입니다. в Господе, да только в Иисусе Христе я могу радоваться радостью совершенной. 예, 우리가 집회를 통해서 구원받은 것이요. 영혼의 구원을 받은 것입니다. То, что мы на семинаре получили спасение, мы получили спасение души. 예. 에베소서 2장 8절 말씀에요. Ефесянам 2 глава, 8 стих. 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니 이것이 너에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이라. Ибо благодатью вы спасены через веру, и сие не от вас Божий дар. 예. 하나님께서 정말 귀한 선물을 주셨어요. 구원의 Господь 선물입니다. разрешил нам драгоценный свой дар, да, получить это спасение. 예. 영혼 구원에는요. 여러 가지 은혜가 하나로 묶여져 있다고 할 수 있습니다. Спасение души, да, вот в тот же момент, когда мы получаем спасение души, можем получить еще несколько Божьей благодати. 예. 이 죄사함을 통한 영혼의 구원을 받았을 때에 여러 가지 하나님의 은혜가 한꺼번에 이루어진다는 것입니다. То есть, когда человек получает спасение души, да, в тот же момент еще совершается несколько таких моментов, в которые человек в тот же момент может и получить Божию благодать. 예. 그것을 이렇게 말씀을 드릴 수 있어요. Можем еще так сказать, да, вот значение. 예, 첫 번째는 죄 사함을 얻었다 그런 거죠. Первое, получили прощение грехов. 예. 그래서 에베소서 1장 7절에 있는 말씀, К Ефесянам 1 глава, 7 стих. 예, 시편 31편에는 허물의 사함을 얻고 죄의 가림을 받은 자는 복이 있도다 그렇게 말씀하셨어요. В 31 псалме говорится, да, блажен тот человек, чьи грехи покрыты. 예, 그래서 우리가 죄의 사함을 얻었습니다. 그래서 행복한 사람이 된 거예요. Поэтому мы с вами, да, вот получили прощение грехов наших, поэтому мы стали счастливыми 예, людьми. 여러분들 죄 사함 받으셨죠?
Вы получили прощение грехов? 예, 믿음으로 죄 사함을 받은 거죠. Получаем верой, да, вот, прощение наших всех грехов. 예, 그리고 두 번째는요. 하나님께서 의롭다 칭해 주셨습니다. Второе значение или же вторая благодать, что мы с вами получили, это есть оправдание. 예, 어떻게 해서요? 하나님의 값없는 은혜를 통해서 그렇게 된 겁니다. Получили оправдание даром, тоже говорится в 예, Библии. 믿음으로. 복음의 Верою, 말씀을 듣고 믿음으로 그렇게 되는 겁니다. услышав слово благой вести. 그래서 로마서 3장 28절 말씀에 К Римлянам 3 глава, 28 стих. 그러므로 사람이 의롭다 하심을 얻는 것은 율법의 행위에 있지 않고 믿음으로 되는 줄 우리가 인정하노라. Ибо мы признаем, что человек оправдывается верою, независимо от дел закона. 예. 4장 25절에는 예수는 우리의 범죄를 위하여 내어줌이 되고 또한 우리를 의롭다 하심을 위하여 살아나셨느니라. 4 глава в 25 стихе, который предан за грехи наши и воскрес для оправдания нашего. 예, 예수 그리스도가 죽으시고 부활한 것을 믿을 때에 하나님 앞에 의롭다함을 얻는 겁니다. Мы с вами получаем даром оправдания пред Богом, когда мы действительно верим в то, что Иисус Христос действительно искупил все наши грехи. 영혼 구원을 받을 때 이게 같이 있는 거예요. Когда человек получает спасение души, это все совершается за один раз. 예, 세 번째는요. 영원한 생명을 얻었다고 하는 겁니다. Третье значение получил жизнь вечную. 예, 요한복음 3장 36절 말씀처럼요. От Иоанна 3 глава 36 стих. 예, 아들을 믿는 자는 영생이 있고 Верующий в Сына имеет жизнь вечную. 예수 그리스도를 믿음으로써 영생을 하나님께서 주신 겁니다. Веруя в Иисуса Христа, человек получает, имеет жизнь вечную. 예, 그리고 우리가 좀 전에 말씀을 드렸던 것처럼 거듭났다라고 하는 겁니다. Как мы и до этого говорили, да, четвертое значение возродился. 예, 예수 그리스도가 죽으시고 부활하신 사실을 우리가 믿을 때에 영혼이 생명을 얻어서 거듭난 겁니다. То есть человек, который получил спасение души, да, он может родиться свыше через ту истину, что Иисус Христос действительно умер за меня и воскрес. 예, 복음의 말씀으로 그렇게 되는 거죠. Через слово благой вести, конечно, совершается это. 예, 다섯 번째는 하나님의 자녀가 됐다고 하는 것입니다. Пятое значение стал чадом Божиим. 예, 하나님의 자녀로 태어났으니까 하나님의 자녀가 되는 거지요. От того, что родились свыше, да, поэтому мы можем быть чадами Бога. 그래서 요한복음 1장 12절에 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니. От Иоанна 1 глава в 12 стихе говорится, а тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дал власть быть чадами Божьими. 그리고 여섯 번째는요. И шестое значение. 예, 하나님이 이제는 고아처럼 버려두시지 않고 나와 내 안에서 함께 계시는 겁니다. Теперь, Господь, как мы получили спасение, нас не оставляет сиротами, да, а теперь сам Господь живет во мне. 예, 성령님께서 우리 안에 계신 거예요. Дух Святой живет во мне. 예, 우리가 구원을 받아도 아무 느낌이 없고 모를 수 있습니다. Конечно, если даже человек получил спасение, да, никаких чувств, никаких эмоций прям не могут быть проявлены. 예, 근데 말씀을 통해서 우리가 확실히 알 수 있어요. Но через Слово Божие мы точно можем удостовериться в этом. 베드로가 가로되 너희가 회개하여 각각 예수 그리스도의 이름으로 세례를 받고 죄 사함을 얻으라. 그리하면 성령을 선물로 받으리니. Петр же сказал им: покайтесь и да крестится каждый из вас во имя Иисуса Христа для прощения грехов и получите дар Святого Духа. 우리가 하던 길이 잘못된다는 것을 돌이키고 하나님께 긍휼을 구하고 나갔을 때요.
Когда мы с вами узнали о том, что этот путь, по которому мы с вами идем, да, он неправильный, поэтому мы обратились в сторону Господа. 예, 복음의 말씀을 들을 때 성령님께서 역사해 주셔서 죄 사함을 얻었습니다. И когда мы с вами услышали эту благую весть от того, что Дух Святой посодействовал в нас, поэтому мы получили прощение грехов. 예, 그랬을 때 성령이 우리 안에 선물로 딱 들어와 계신 겁니다. Когда получаем прощение грехов, и тогда тоже даром получаем Духа Святого, то есть Он вселился в нас. 예, 갈라디아서 3장 2절에 있는 말씀처럼 Галатам 3 глава, 2 стих. 내가 너희에게 다만 이것을 알려 하노니 너희가 성령을 받은 것은 율법의 행위로냐 듣고 믿음으로냐. «Сие только хочу знать от вас, через дела ли закона вы получили Духа, или через наставление в вере?» 예, 듣고 믿을 때에 성령이 우리 안에 계셔서요. 우리가 성전이 됐다는 그 말씀을 이루시는 겁니다. То есть Господь, когда мы с вами услышали это слово, совершил то слово, где говорится, да, через Слово Божие, через наставление в вере, Он сделал так, чтобы мы стали храмом Его. 예, 그리고 일곱 번째는요. И 하나님의 седьмое 거룩한 значение — 예, 제사장이 됐다. 이렇게 얘기할 수 있습니다. стали как священный народ Божий. 예, 하나님의 백성이 되고 하나님의 제사장이 됐다는 사실입니다. Имеем первосвященство неприходящее. 예, 그래서 베드로전서 2장 9절 말씀에 Первое послание Петра, 2 глава, 9 стих. 오직 너희는 택하신 족속의 왕 같은 제사장들이요 거룩한 나라요 그의 소유된 백성이니 Но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел. 예, 하나님의 왕 같은 제사장 거룩한 나라요 그의 소유된 백성이 됐습니다. Теперь стали родом избранным, да, народом Божьим, народом святым. 예, 그래서 로마서 12장 1절 2절에 있는 말씀처럼 Поэтому к Римлянам 12 глава, 1, 2 стихи. 너희 몸을 하나님이 기뻐하시는 거룩한 산 제사로 드리라. 이는 너희 드릴 영적 예배라고 말씀하셨습니다. Умоляю вас, братья, милосердием Божиим, представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу, для разумного служения вашего. 그래서 이 세대를 본받지 말고 오직 마음을 새롭게 함으로 변화를 받아 하나님의 선하시고 기뻐하시고 온전한 뜻이 무엇인지 분별하도록 하라. И не сообразуйтесь веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божия, благая, угодная и совершенная. 예, 옛날에 제사장들은요 짐승을 잡아서 죽여서 피를 제사로 드렸습니다. Раньше, в ветхозаветное время, первосвященники, для того, чтобы принести Богу жертву, они должны были заколоть это животное, да, потом взять кровь и этим приносить Господу жертву. 예, 구원받은 그리스도인들은 이제 그렇게 제사를 드리는 것이 아닙니다. Теперь спасенные люди, да, спасенные христиане не так должны будут приносить жертву Богу. 주님의 귀한 보혈로서 산 이 몸을 가지고 성령의 인도하심을 쫓아서 하나님이 기뻐하시는 삶을 살아서 하나님께 영광을 돌려서 제사를 드리는 겁니다. Теперь мы должны будем совершать пред Богом духовное служение именно этим телом, да, потому что Господь искупил своей драгоценной кровью, да, наши тела, для того, чтобы мы приносили Господу благоугодную Богу жертву живую, святую. 예, 우리가 영혼 구원을 받을 때에 이것이 한꺼번에 하나님께서 은혜로 주신 겁니다. Когда мы с вами получили спасение души за один раз, Господь все это нам разрешил, дал нам право такое, да? 예, 다르게 또 무엇을 통해서 받는 게 아니고요. 죄 사함을 통해서 구원받을 때 한꺼번에 준다는 것을 얻었다는 것을 알 필요가 있습니다. Поэтому нам нужно понять, да, не через что-то другое или же через какое-то дело, а мы получаем спасение души только через прощение грехов. 예, 이 귀한 것을 얻었으니까요. 이제는 살아가면서
하나님이 기뻐하는, 하나님이 좋아하시는 우리 삶이 돼야 되지 않겠습니까? Если мы действительно искуплены драгоценной кровью Иисуса Христа, теперь мы должны будем жить для того, чтобы, да, вот, приносить Богу угодную жертву. 예, 이것이 우리의 삶을 변화를 통해서 얻는 생활의 구원이라고 할 수 있습니다. Потому что таким образом только, да, мы с вами можем жить жизнью веры и совершать в то же время спасение жизни. 예. 그래서 베드로 후서 3장 18절 말씀이에요. 2 Петра, 3 глава, 18 стих. 예. 우리 앞에 보고 같이 한번 읽어 보겠습니다. Давайте вместе на экране прочитаем все. «Но возрастайте в благодати и познании Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. Ему слава и ныне, и в день вечный». 예. 그렇죠. 그리스도의 은혜와 저를 아는 지식에서 자라가라. 그렇게 말씀하셨잖아요. «Возрастайте в благодати и познании 예. Господа нашего». 하나님의 자녀로서 자라가는 것이 필요한 겁니다. Теперь, как дети Божии, мы должны будем обязательно духовно 예. расти. 베드로전서 2장 2절 말씀에 갓난아이들 같이 순전하고 신령한 젖을 사모하라. Первое послание Петра, 2 глава, во 2 стихе говорится, да, как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко. 예. 이제 영혼이 태어났으니까요. 순전하고 신령한 젖이 필요한 것처럼 하나님의 신령한 음료, 양식, 하나님의 말씀을 사모하면서 살아야 됩니다. Если мы действительно родились свыше, да, и если душа наша жила, теперь мы должны будем ревностно желать для того, чтобы постоянно питаться Словом Божьим, то есть духовной пищей. 예. 그것이 우리의 성품을 구원을 이루도록 자라게 하는 것입니다. Потому что именно это слово дает нам возможность совершить это спасение жизни, то есть духовно расти. 빌립보서 2장 12절 말씀입니다. Филиппийцам 2 глава, 12 стих. 예, 같이 한번 또 읽어 보시겠습니다. Также этот стих вместе прочитаем. «Итак, возлюбленные мои, как вы всегда были послушны не только в присутствии моем, но гораздо более ныне во время отсутствия моего, со страхом и трепетом совершайте свое спасение». 예, 이제 우리는 항상 주님 앞에 있다라는 것을, 주님 앞에 서야 된다는 것을 생각하고 하나님의 말씀에 순종하고 어떻게 살을지를 마음에 생각하고 우리 삶을 하나님이 기뻐하시는 삶으로 성품 구원을 이루어 가야 되는 것입니다. Теперь мы должны будем всегда помнить о том, что мы стоим сейчас перед Богом, да, и всегда, что бы мы с вами ни делали, должны будем совершать угодные Богу дела для того, чтобы совершать всегда это спасение жизни. 예, 영혼 구원은요, 확실한 것이고요. Спасение души — это явное, точно, которое уже совершилось. 우리가 죄 사함을 통해서 영원한 생명을 얻은 것을 아무도 빼앗을 수 없다는 말씀처럼 너무나도 견고한 하나님의 은혜입니다. Это есть также Божья благодать, что мы с вами получили спасение души, никто этого не может у нас отнять. 그게 이루어질까 봐 두렵고 떨려서 구원을 이루라 그런 말씀이 아니고요. Здесь не говорится, да, что мы должны будем переживать и со страхом, и трепетом, чтобы кто-то отнял у нас это спасение. Нет. 너무너무 귀한 삶이기 때문에 이제는 조심조심하면서 정말 하나님의 합당하게 살기를 노력하라는 뜻입니다. От того, что это жизнь, да, вот, то есть жизнь веры, когда мы с вами будем жить, это будет настолько драгоценным в глазах Господа, поэтому мы должны будем очень с осторожностью к этому подходить и должны будем все больше прилагать усилия для того, чтобы совершить это спасение жизни. 하나님의 자녀로 하려면요, 하나님의 자녀로서 합당하게 살아야 성장할 수 있습니다. Если мы действительно дети Божии, да, родились как дети Божии, тогда мы должны будем прожить достойной жизнью, как подобает чадам Его. 예.
또 하나님의 자녀로 성장하려면 하나님의 자녀로서 또 합당하게 살아야 되는 겁니다. И нужно обязательно прожить достойной жизнью, как дети Его. 예, 그러기 위해서는 성령의 인도하심, 하나님의 말씀에 순종하고 복종하고 따라가야 가능한 것입니다. Это возможно, когда мы с вами будем жить в послушании, в повиновении пред Богом и Слову Его. 예, 구원받은 그리스도인들은요, 주님의 성품을 닮아가면 마음과 그리고 생활이 변화가 되게끔 돼 있습니다. Спасенные христиане, если будут жить, подражать Христу, обязательно Он будет меняться также и душевно, также и духовно. 예, 그렇게 되면은요, 우리가 사는 목적도 삶의 이유도 변화되게끔 되어 있습니다. И обязательно будут также перемены, да, в нашей жизни веры, и также мы с вами уже будем стремиться к своей цели. 예, 2장 13절 말씀인데요. 2 глава, 13 стих. 같이 한번 또 읽겠습니다. Вместе также прочитаем. «Потому что Бог производит в вас и хотение, и действия по своему благоволению». 이제 우리 안에서 또 교회 안에서 무리 가운데서 하나님께서 역사하십니다. И также Господь теперь после спасения, Он действует во мне, действует в церкви и также среди спасенных людей. 성령님께서는 우리 안에 와서 가만히 계신 것이 아니고요. 우리를 Дух 위해서 일을 Святой, 하십니다. Он не просто так, да, вот спокойно или же сложа руки сидит, пребывает в нас, но Он всегда в действии находится. 예, 하나님의 뜻을 알려주고 또 그 가운데 소원을 두고 행하게 인도해 주시는 것입니다. Каждый раз подсказывает нам, в чем же заключается воля Божья, да, и дает нам такое желание, чтобы всего этого исполнять. 예, 이것이 성령이 역사를 통해서 주님이 우리에게 그런 마음을 주셔서 주님의 마음을 알고 또 주님을 따라갈 수 있도록 힘을 주시고 하는 일들을 하시는 겁니다. И поэтому Дух Святой, который пребывает в нас, да, Он будет совершать в нас, чтобы мы могли бы также жить жизнью веры, совершать все угодные Богу дела. 예, 고린도후서 5장 17절 말씀이에요. 2 Коринфянам 5 глава 17 стих. 그런즉 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. Итак, кто во Христе, тот новая тварь. Древнее прошло, теперь все новое. 예, 이제 새로운 하나님의 새로운 피조물, 새 것이 됐습니다. 우리는 새로운 마음을 하나님이 주셨어요. Теперь мы с вами стали, да, как Божий человек новый, новым творением стали в глазах Бога. 예, 베드로후서 1장 4절에 그래서 신의 성품에 참여하는 자가 됐다고 말씀하시는 겁니다. И второе послание Петра, 1 глава, в 4 стихе говорится, да, что у нас должны быть такие же качества, как у 예. Бога. 예. 그러기 위해서는 그 삶을 잘 살기 위해서는 신앙에 꼭 필요한 것들을 자동차를 비해서 우리가 꼭 아는 필요가 있습니다. И для того, чтобы познать, да, вот 4 важных аспекта в жизни веры, и это сравнивать также с колесами, да, машины. 예, 그래서 이 성품 구원을 이루기 위해서 꼭 필요한 것들을 할 수 있습니다. И жизнь верующего человека, да, как теперь должна быть, для того, чтобы совершить это спасение жизни, что необходимо для нас. 예, 그래서 말씀 생활을 잘해야 돼요. Обязательно человек должен быть успешным в жизни слова. 예, 하나님의 말씀을요 잘 들어야 되는 것입니다. Нужно хорошо слушать Слово Божие. 예, 그리고 하나님의 말씀을 읽어야 되고 암송도 Нужно 하시고 묵상도 하셔야 читать, 되는 겁니다. заучивать стихи наизусть и, конечно, размышлять Слово Божие. 예, 그리고 이제 하나님과 주님과
대하는 기도 생활을 또 잘해야 되는 겁니다. И также человек должен хорошо всегда совершать молитву для того, чтобы всегда иметь связь с Богом. 예. 자, 그리고 구원받은 성도들 가운데서 하나님께서 함께 하시고 또 그 무리를 통해서 하나님께서 우리를 인도해 가시는 것이 있어요. И также должны будем после спасения пребывать именно в кругу спасенных людей, потому что именно через спасенных людей также Господь будет совершать свои важные дела. 예, 그래서 내 안에 거하라는 말씀처럼 구원받은 그리스도인들 안에서 함께 역사하는 것이 필요한 것입니다. Поэтому, как и Господь говорит, да, пребудьте во мне, и я в вас. 예, 그리고 Поэтому 그 должны 모든 стараться 것을 быть, 은혜를 입고선 또 다른 사람들에게 복음을 전하는 일을 해야 성장할 수 있습니다. быть должны вместе в церкви и, получая Божию благодать, и вместе в сплоченности пойти и благовествовать другим людям. 이 어느 것도요, 잘 안 되면 안 돼요. 다 같이 잘 돼야 되는 것입니다. 그래야 우리가 신앙생활을 잘 할 수가 있어요. 성장할 수가 있습니다. В жизни веры для того, чтобы достичь этого роста, да, вот, для того, чтобы жить угодной жизнью пред Господом, обязательно у человека должны совершаться все эти 4 аспекта, да, вот, важных. 예. 자, 첫 번째, 우리가 이제 주님 안에 거해야 되는 것, 교제 생활을 잘해야 되는 이유 중에 하나는요. Первая причина, почему мы с вами должны будем пребывать в Господе. 예. 베드로전서 5장 8절에 있는 말씀처럼요. 1 Петра 5 глава 8 стих. 예. 사자가 두루 다니면서 생기차를 찾는 것처럼 마귀의 역사가 있습니다. Есть действие также сатаны, да, в этом мире, как рыкающий лев ходит вокруг нас, ища кого поглотить. 예. 그래서 내 안에 거하라는 말씀처럼 Поэтому Господь, как говорит, пребудьте во мне. 예, 항상 근신하고 깨어 있어야 됩니다. Должны будем всегда бодрствовать. 예. 고린도후서 6장 17절 18절에 있는 말씀처럼 2 Коринфянам 6 глава 17-18 стихи. 그러므로 주께서 말씀하시기를 너희는 저희 중에서 나와서 따로 있고 부정한 것을 만지지 말라. И потому выйдите из среды их и отделитесь, говорит Господь, и не прикасайтесь к нечистому, и я приму вас. 예. 하나님께서 구별해 주셨으니까요. 구별된 곳에서 주님 안에서 거하는 생활을 해야 됩니다. От того, что Господь нас отделил, да, вот из этого мира, от всего греховного, от всего нечистого, поэтому мы должны будем жить, различая правильно теперь. 예. 그리고 요한복음 15장 4절 5절에 있는 말씀처럼 И также от Иоанна 15 глава 4-5 стихи. 내 안에 거하라 나도 너희 안에 거하리라 가지가 포도나무에 붙어 있지 않으면 절로 가시를 맺을 수 없나니 너희도 내 안에 있지 않으면 그러하리라. Прибудьте во мне, и я в вас, как ветвь не может приносить плода сама собою, если не будет на лозе, так и вы, если не будете во мне. 나는 포도나무여 너희는 가지니 저가 내 안에 내가 저 안에 있으면 이 사람은 가시를 많이 맺나니 나를 떠나서는 너희가 아무것도 할 수 없습니다. Я есть лоза, а вы ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня не можете делать ничего. 예, 절대적으로 주님 안에 거하는 생활을 해야 되는 것입니다. Обязательно, да, вот в обязательном порядке мы должны будем жить, пребывая в Господе. 예, 그래서 주님 안에 거해야 되는 것을 꼭 생각하시기 바랍니다. 무슨 일이 있어도 주님 안에, 교회 안에 항상 있어야 되는 거예요. Что бы у вас ни было, какие бы препятствия не были, какие бы трудности не были, вы должны всегда стараться быть в Господе, в церкви вместе. 예, 그리고 두 번째는 말씀을 공급받아야 되는 것입니다. И вторая причина, да, вот должны будем всегда снабжать свою душу Словом Божьим. 예, 저희들이 어려웠다고 해서요.
아무것도 교회에서 하지 않는 것이 아니고 할 수 있는 최대한 방법으로 여러분들에게 하나님의 말씀을 전달해 주는 일을 하잖아요. От того, что даже трудная ситуация такая сложилась в стране, мы же не можем, да, жить без Слова Божьего. 예, 그 말씀을요 사모하고 잘 듣고 내 마음에 양식으로 얻어야 되는 겁니다. То есть должны будем постоянно слушать Слово Божие, хоть каким-то образом, для того, чтобы духовно питаться постоянно. 예, 마태복음 4장 4절에 있는 것처럼 사람이 떡으로만 살 것이 아니요 하나님의 입으로 나오는 모든 말씀으로 살 거니라 하셨습니다. От Матфея 4 глава в 4 стихе «Не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божиих». 예, 육신의 것만 중요하게 생각하는 게 아니고요. Не только должны будем дорожить, да, вот именно то, что связано с нашей плотью, 예, с телом. 이제 영혼의 생명을 얻었으니까 영의 양식을 꼬박꼬박 챙겨서 드셔야 되는 겁니다. И теперь мы с вами получили спасение души. Наша душа ожила, поэтому должны будем постоянно питаться Словом Божиим, да, то есть духовной пищей. 예, 그래서 하나님의 양식을 얻어야 되는 거예요. Нужно постоянно питаться Словом Божиим, регулярно. 살리는 것은 영이니 육은 무익하니라. 내가 너에게 이른 말이 영이요 생명이니라. Дух животворит, плоть не пользует немало. Слова, которые говорю я вам, суть, дух и 예, жизнь. 하나님의 말씀이 영의 양식이 되는 겁니다. Слово Божие – это и есть пища для нашей души. 그래서 주님 안에서 살아가는 모든 삶 가운데서요 생명의 말씀을 밝히고 행하는 것이 필요한 것입니다. Поэтому в всей нашей жизни до конца мы должны будем иметь и также исполнять это Слово Божие. 예, 구원의 투구와 성령의 검, 곧 하나님의 말씀을 가지라는 말씀처럼 И как в этом стихе говорится, шлем спасения возьмите и меч духовный, который есть Слово Божие. 하나님의 자녀로서 하나님의 군사로서 하나님을 대적하는 마귀와의 싸움이 있다는 것을 생각하고요. Должны будем также всегда помнить о том, что у нас будет всегда духовная борьба, борьба также с дьяволом. Да? Для того, чтобы противостоять, мы должны будем всегда иметь меч духовный, и как воины Христовы должны будем всегда быть к этому готовы. 예, 하나님의 말씀을 내 안에 많이 가질 수 있도록 해야 되는 겁니다. И должны будем стараться, чтобы в моем сердце всегда постоянно было Слово Божие обильно. 그래서 말씀 생활을 잘 해야 되고요. Должны будем хорошо жить Словом. Да? 예, 데살로니가전서 5장 16절 18절 말씀 같이 읽겠습니다. И также 1 Фессалоникийцам 5 глава 16, 17, 18 стихи вместе прочитаем. «Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова у вас воля Божия во Христе Иисусе». 예, 항상 기뻐하는 동시에요. 우리는 쉬지 않고 기도하는 생활을 해야 되는 겁니다. Нужно нам всегда радоваться, и в то же время должны будем научиться непрестанно молиться. 그것이 Постоянно. 하나님의 뜻이에요. И это и есть воля Божия. 예, 신앙생활에서는 많이 중요합니다. В жизни веры тоже играют очень важную роль. 예, 그전에는 내 뜻대로 살았다면 이제는 하나님의 뜻대로 살기 위해서 하나님께 여쭤보고 하나님의 답을 얻을 수 있도록 하는 시간들이 필요한 것입니다. Если я до этого жил только по моим плотским похотям, как мне это нравилось, как я хотел, а теперь я должен буду всегда все решать, жить, согласовываясь вместе с Богом. А для этого нужно всегда пребывать в молитве. 예, 우리가 이 세상에 살고 있지만 하나님의 자녀답게 깨어 있어서 살기 위해서도 반드시 기도가 필요한 것입니다. И мы с вами, да, вот родились свыше, получили спасение, но живем в этом мире. И в этом мире, живя, чтобы всегда бодрствовать, всегда быть как усердно, жить для Господа, и для этого тоже необходима молитва. 예, 골로새서 4장 2절에 있는 말씀처럼 기도를 항상 힘쓰고 기도에 감사함으로 깨어 있으라. Колоссянам 4 глава во 2 стихе также говорится:
Будьте постоянны в молитве, бодрствуя в ней с благодарением. 예, 그래서요. 기도는 쉽지 않습니다. 항상 힘을 써서 해야 되는 것입니다. Конечно, постоянно быть в молитве это тоже нелегко, да, но мы должны будем всегда стараться. 예, 하나님의 말씀을 얻을 때에도, 하나님의 말씀을 전달할 때도, 내가 생활하는 여러 가지 중요일 가운데서도 반드시 기도로 행하는 삶이 필요한 것입니다. Для того, чтобы получить Слово Божие, да, чтобы изучать Слово Божие, для того, чтобы кому-то рассказать об этом, благовествовать, и все для всех наших нужд нужно будет совершать молитву пред Богом. 하루를 시작할 때, 하루를 끝낼 때 정해놓은 시간에 항상 기도에 힘써야 되는 것입니다. Обязательно нужно прилагать все усилия для того, чтобы постоянно быть в молитве. Один день, да, наш день начинать с утра с молитвы, завершать этот день тоже с молитвою. И в определенное время, назначив время для себя, нужно в это тоже молиться. 예, 자, 그리고 네 번째는 전도하라는 말씀이에요. И четвертое, важное для нас, для жизни веры, это есть 세상 благовествование. 사람들은 모르지만 우리는 압니다. Люди этого мира не знают, а мы с вами знаем эту истину. 자신이 사망으로 달려가고 있다는 것을 세상 사람들은 모르지만 우리는 압니다. Люди не знают, что они также, да, вот направляются на вечную погибель в ад, а мы с вами узнали об этом, знаем эту истину. 왜요? 우리는 그 속에서 구원을 받았기 때문에. Почему? Потому что Господь нас вывел из этого ада, да, то есть нас спас. 예, 그 사람들을 구원해 줘야 되는 것입니다. Поэтому мы теперь таковых людей, которые направляются на вечную погибель, мы должны будем их спасать. 예, 그것은 하나님의 명령이십니다. 그래서 Это есть 항상 힘쓰라고 되어 있습니다. повеление Божие, приказ Божий, да, поэтому мы должны будем всегда быть готовы к этому. 예, 자, 그 전도할 때 하나님께서 능력을 주세요. 힘을 Когда мы 주십니다. благовествуем кому-то, да, Господь также дает нам силы. 예, 그래서 여호와께서는요, 그 눈으로 온 땅을 두루 감찰하사 전심으로 자기를 향하는 자를 위해서 능력을 베푸신다고 되어 있습니다. И здесь в этом стихе говорится, «Ибо очи Господа обозревают всю землю, чтобы поддерживать тех, чье сердце вполне предано Ему». 예, 그래서 하나님께서 말씀하신 것처럼 온 땅에 다니며 만민에게 복음을 전파하라 그 말씀처럼 복음 И как 전도하는 일을 해야 성장할 수 있습니다. Божие повеление нам говорится, да, «Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всем». И для того, чтобы нам иметь духовный рост в жизни веры, и для этого тоже необходимо благовествовать. 예, 이런 것들을 해야 우리의 성장이라는 것이 되는 겁니다. И совершая все эти перечисленные, да, вот 4 важных аспекта в жизни веры, мы обязательно достигнем духовного роста. 그래야 성품 구원이 이루어지고 결국은 주님 앞에 섰을 때에 우리 몸이 변화가 되어서 영광 중에 설 수 있는 겁니다. И совершая вот это спасение жизни сейчас, да, мы с вами сможем прожить достойной жизнью пред Господом, и когда предстанем пред Богом, и совершится и совершится спасение нашего тела для того, чтобы предстать во славу Его. 예, 이제 나를 위해서 희생하시고 나를 위해서 모든 것을 버려서 사랑해 주신 하나님의 영광을 위해서 살아야 되겠다는 다짐이 필요한 것입니다. Теперь для нас, да, становится целью в жизни веры пожить ради того Христа, ради славы Божией, который действительно даже не пощадив свою жизнь, свою душу, отдал за меня, для того, чтобы меня искупить. 예, 주님께서 예수 그리스도께서 하나님의 영광을 위해서 영광을 위해서 살았던 그 삶을 본받는 삶이 필요한 거예요. Должны будем мы теперь подражать Христу, который Он на этой земле, да, жил, чтобы воздать всю славу Отцу Небесному. 예, 성령의 인도함을 받아서 그 일을 이루어 가면서
성품을 이루어서 하나님께 영광을 드려야 되는 겁니다. Должны будем жить теперь под руководством Духа Святого для того, чтобы воздать эту славу Господу нашему. 예. 그래서 구원받은 그리스도인들은 주님이 올 때를 기다리죠. Поэтому спасенные христиане теперь живут, ожидая пришествия Иисуса Христа. 예. 주님 앞에 영광을 드리고 또 영광 중에 서기 위해서라고 말씀을 드릴 수 있습니다. Можем сказать, для того, чтобы нам самим пожить ради славы и во славу Его предстать. 예. 우리가 전도 집회 후에여서 구원받은 그리스도인들의 믿음의 생활의 기본적인 것을 좀 말씀을 드렸습니다. От того, что мы с вами провели наш семинар, поэтому я вам рассказал, что нужно для спасенного человека, для того, чтобы пожить достойной жизнью веры пред Богом. 예. 말씀 생활을 통해서 함께하는 생활을 통해서 계속해서 배워가겠습니다. И также о Слове Божьем мы с вами будем и в дальнейшем изучать для того, чтобы научиться такой жизни. 예, 같이 기도하시겠습니다. Вместе помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Помолимся вместе. Господь Отец, благодарим Тебя. 저희들을 사랑해 주셔서 모든 것을 희생해서 구원해 주시는데 감사를 드립니다. Ты, Господь, настолько возлюбил нас первым, что отдал свою душу за нас. И за это, Господь, мы безмерно Тебя благодарим. 이제 주님 안에서 주님의 영의 양식을 얻으며 구원받은 성도들과 함께 복음을 전하며 하나님의 영광을 위해서 사는 저희들 되게 봐주시옵소서. Теперь, Господь, помогай нам, чтобы мы могли бы прожить достойной жизнью, всегда питаясь Словом Твоим, чтобы мы могли бы расти духовно, для того, чтобы совместно со всеми спасенными людьми могли благовествовать. 하나님의 자녀답게 하나님의 백성으로 믿음이 장성해서 영광 중에 설 수 있도록 우리를 인도해 주시옵소서. Чтобы жить ради славы Твоей, чтобы предстать пред Тобою достойными людьми во славу Твою, Господь, ради этого руководи над всеми нами. 우리의 삶을 주님께 부탁을 드립니다. И всю нашу жизнь, Господь, отдаем Тебе. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Молимся именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 예, 저희들